Что, очередной сюрприз. Альфа-Ромео не заводится. Либо заводится и сразу глохнет. Сейчас будем подсоединять диагностику и смотреть, в чем проблема. Пробуем еще раз. Вот она схватывает и не происходит запуск. Сейчас подключим диагностику и прочитаем. Так, включаем зажигание и запускаем альфа-диаг. Пользуюсь чаще им, потому что он цепляет получше. И каждый раз. Все, соединение произошло. Так, ошибки. Читать ошибки. Одна ошибка. Так, иммобилайзер. Вчера он мне показал ошибку 0335. Эта ошибка означает ошибка оборота двигателя. А если быть точнее, то ошибка положения коленвала. Ошибка положения датчика коленвала. Сейчас пойдем померяем. Не просто так он ее выдавал. Сейчас мы пойдем померяем мультиметром сопротивление датчика. И дальше уже будем по ходу действовать. А вот это что-то новенькое. То есть иммобилайзер выдал код-ключ. Что что-то какая-то проблема с иммобилайзером. Нет сигнала. Тоже будем сейчас разбираться. Так, вот тут оранжевый такой. Это вот датчик коленвала. Ближе к заслонке. Так, показывает 817 Ом. Вообще должно быть в пределах около 900 на новом. Так, покрутили еще движок. Сейчас посмотрим, может быть, какие новые ошибки он нам выдаст. Так, все та же ошибка иммобилайзера. То есть ошибка положения датчика коленвала больше не выскакивает. Странно. Наступил второй день ремонта. Сегодня планы, значит, проверить иммобилайзер. То есть разберем под рулевой. Вот этот вот кожух снимем. Посмотрим антенну, разберем. Вот, может, ее прозвоним. Проверим все предохранители и в основной колодке. Вот. И в той, что находится сверху. Вот там сверху она находится. Сейчас покажу. В мануале обозначения нету. Я картиночку вставлю в видео. То есть там реально предохранители есть, которые отвечают. Там они сверху. Которые отвечают за пуск. То есть именно за иммобилайзер. За электронный код-ключ. Вот. И мы с вами пойдем прозвоним еще разок датчик, только другой уже. Датчик температуры охлаждающей жидкости. Он тоже влияет на пуск двигателя. В большей частности на обороты. То есть холодный двигатель, он дает больше оборотов. Сопротивление датчика больше. Чем двигатель теплее, сопротивление датчика уменьшается и обороты падают. То есть он дает на мозге импульс, что нужно понижать обороты. Так, начнем с датчика проверки охлаждающей жидкости. У меня тут их два. Один на приборку идет, а второй на мозге. Ну, в общем, смотрим. Показывает у нас 6, почти 7 килоом, то есть 7000 Ом. В принципе, это входит в допуске. Я табличку тоже в видео ставлю, примерных значений. Вот, то есть где-то сейчас на улице 0, плюс 2, минус 2 градуса. Ну, где-то 7-9 тысяч Ом должно быть. Все, в принципе, в порядке. Идем дальше. Так, вот эта колодка виднеется сверху. Вон они, красный, синий и коричневый. Так, ну что, проверили датчик охлаждающей жидкости, проверили две колодки предохранителей. Все целое везде. Так, идем дальше. Сейчас будем смотреть антенну иммобилайзера. Так, вот сняли кожух. Кстати, 3 болтика там. 2 ближе к рулю и 1 под рычажком управления рулевой колонки. Так, вот антенна, вот она вокруг. Вот, его нужно посмотреть, тоже прозвонить. Все записывать не буду, все действия. Неудобно. Пишу 1, неудобно. Ребят, да, пока интересная заметочка. Я думаю, уже многие столкнулись с этим. Ну, не просто столкнулись, а заметили. То есть Альфа-Ромео ломается у дома. Рядом с домом. И это радует, ребята, это радует.
Это радует прям вообще. Я куда-то далеко ездить вообще не парюсь. Вот, да, машина ломучая, но я куда-то далеко ездить не парюсь, так как она знает, геморрой мне доставлять не нужно. И ломается она у дома. А вообще такого давно у меня не было, чтобы она не заводилась. Это вот какой-то прям вот такой каприз, потому что я слежу, стараюсь за всеми узлами, все как бы. Вернемся к мобилайзеру. Снизу такие вот есть пимпочки. Вот так вот, антенна, она вот так вот. Вот так она отщелкивается. Вот она. Проверил я разъем мобилайзера, все в порядке там. То есть щелкнул обратно. Можно попробовать крутануть движок ради интереса. Может, что-то изменилось. Опять так же. То есть та же самая история, он схватывает и пуск не происходит. Так, вот я решил померить датчик, сопротивление датчика коленвала с другого движка 1.8 с рабочего, который работал, исправно заводился. Вот он показывает 838 Ом. То есть по сравнению с моим разница несущественная. Значит, дело не в датчике. В общем, снял я датчик распредвала с другого движка. Так как он был в наличии, я решил попробовать его махнуть на тот, который стоит у меня. Сейчас попробую сверху добраться до датчика. Он стоит под стартером. Не повезло, открутил я датчик, достал сверху. Заслонка мешает трубки АБС и трубки отопителя салона. Но подлить можно. Так, ребят, вот наглядно покажу, где датчик коленвала стоит на другом двигателе, чтобы было вам понятно. Вот тут стартер стоит, вот, вот в этом пространстве на маховике. Вот, а датчик коленвала прям под ним. И расположение болта крепления датчика, то есть сверху. Так что сверху можно достать, в принципе. Если у вас рука не очень толстая, то есть изогнуть и трещоточкой с удлинителем достать легко, в принципе. Все, махнул я датчик. Оказалось, поставить даже быстрее, чем снять. Что, пробуем заводить. Нет. Все то же самое. Дело не в датчике. То же самое. Схватывает и не заводится. Так, ну что, будем дальше разбираться, в чем дело. Ну и что, завелся автомобиль, наконец-то. Сейчас расскажу, что было проверено, ну и в чем, возможно, были причины. Что было проверено? Иммобилайзер был проверен, антенна, то есть соединение. Саму антенну не менял, вот. Ну, если бы еще покопался, наверное, дошел. Дальше были проверены все массы. Все массы на кузове, там, то есть масса под аккумулятором, масса на движке, вон там видно, не видно, масса на мозгах, значит, масса на планке, на которой стоят катушки. Вот, все было прозвонено, проверено, все работает. Искру проверили, тоже работает. Вот. Давление в рампе не проверяли, но насос отдельно, то есть напрямую подключали. Вот релюшки на насос. Релюшки я заменил, у меня были релюшки, благо в запасе от Альфы. Вот, все 4 штуки я заменил. Вот, ребят, очень часто, да, проблемы, то есть в релюшках. Да, даже был такой случай, что релюшка, она, то есть, щелкала, все работало, но когда автомобиль заводился, она то ли вырубалась, то ли там что-то отходило. Дальше, с чего надо было начать, значит, вынули все свечи. Свечи были, естественно, черные. А в одной свече маленькой там вообще почему-то зазора вообще практически не было. Вот и одна свеча, кстати, вот может быть и причина, я не знаю. Одна свеча, когда я ее выкручивал, просто вынимал, сломалась с электродом задняя часть керамическая. Она уже не керамическая, тут уже пластмассу в какой-то превратилась. Вот, а может даже не отломалась.
То есть, я как-то вот не знаю, может была проблема в этом. Ну и чё, в принципе, она завелась. То есть, практически с первого раза она немножко потроила и схватила, и все, двигатель запустился. Вот, в принципе. Опять же, это не все причины. Это не все причины, то есть, когда автомобиль не заводится, это понятное дело, что я перебрал не все причины. Но вот то, что я показал, что смог по ходу, как разбирался, вот, то есть следует проверять в любой последовательности, то есть как вариант. Все, ребят, всем удачи со своими автомобилями, подписывайтесь на канал, буду снимать по возможности видосики по Альфа Ромео. Все, всем удачи, пока.